Сейчас весна, и очень многие болеют. И очень часто появляется кашель. Обычно, когда дети болеют, применяем какие-то сиропы, которые можно пить в течение 7-8 дней. Потом, если кашель не ослабляет, нужно принимать какие-то другие лекарства. И поэтому когда заболел ребенок, я попробовала это средство, посмотрела, что очень эффективно, и теперь применяю его несколько лет и очень довольна. И советую вам. И самое главное, что нам нужны продукты, которые непосредственно у нас есть под рукой на кухне. Что нам нужно? Нам нужен лук и сахар. Мы лук или порежем, натрем, можно потереть на терке, можно разбить в мульти любыми средствами. Мы его положим в чашечку, засыпем ложкой сахара и оставим на 5-6 часов, чтобы появился сок. И вот этот сок мы будем давать по чуть-чуть в течение дня небольшими порциями. И это лекарство, сок с луком мы будем давать в течение 2-3 дней. Даже после первого дня вы увидите, как кашель ослабляет, а потом совсем исчезает. Очень эффективное средство. Я советую, попробуйте. Не болейте. И еще один совет. Когда человек болеет, можно просто порезать лук и эту разрезанную луковицу положить у изголовья, когда спит на ночь. Также само лук действует, испаряется и уничтожает микробы. И тоже очень эффективно. Не болейте. Здравствуйте! Сегодня приготовим эликсир молодости. Принимая это средство в течение 2-3 месяцев, вас приятно удивит, как изменится ваш организм, как укрепятся у вас волосы, ногти. Даже если применяя в течение какого-то времени, даже идет восстановление седых волос. Что для этого нам нужно? Мед, льняное масло, лимоны, чеснок. Нам нужно 4 небольших средних лимона, 2 зубчика чеснока. Лимоны, перед тем как выбрать, нам нужно хорошенько просмотреть. Почему? Потому что, чтобы не было никаких повреждений. 2 лимона мы очищаем, а 2 лимона мы непосредственно применяем с кожурой. Может быть, и в этом весь секрет, что происходит такое очищение организма. Мы 2 лимона очищаем, 2 лимона оставляем со шкуркой, режем их на мелкие кусочки, для того, чтобы измолоть в блендере. Потому что целый лимон у нас не получится перемолоть. И начинаем приготовление. Непосредственно какой состав, пропорции я напишу под этим видео. Закладываем в блендер и размалываем до консистенции кашицы. Сначала лимоны с чесноком. И постепенно начинаем добавлять льняное масло. Перемешиваем все очень хорошо, чтобы все хорошенько перемешалось. Потому что когда мы начинаем наливать льняное масло, и мед, оно будет осаживаться внизу. Взбейте хорошо. Посмотрите, чтобы была однородная консистенция, однородная масса. И получается у нас такой вот состав, в котором 2 лимона очищенных, 2 лимона неочищенных, чеснок, мед и льняное масло, которое тоже очень богато всеми витаминами. Принимая его, еще один нюанс, вы должны его применять, это средство должны хранить в холодильнике и помешивать только деревянной ложкой. Принимать нужно по 1 столовой ложке за полчаса до еды 3 раза в день. И если оно у вас заканчивается, сделайте новое средство, этот состав, и опять применяйте.